Отличная защита от влаги и пыли стандарта IP68. Великолепный дисплей, Face ID работает практически идеально даже в темноте, и фоткой его не обмануть. Есть широкоугольный объектив и фронталка на 12 мегапикселей. 535 тысяч баллов в Antutu, 5373 балла в 3D Mark в режиме Slingshot Extreme. Камера с режимом Deep Fusion, 20 часов автономности в режиме просмотра потокового видео. Телефон ничего опасного не излучает, и если не смотреть на цену, вроде бы великолепный девайс. Но это не так, совсем не так. И проблема даже не в том, что я лютый Xiaomi. Сейчас расскажу в чем. Tube 453, всем привет, вы на канале Польза.нет, и здесь только быстрые емкие обзоры, длинные стримы, розыгрыши, условия которых в описании к видео с отзывами победителей в группе ВКонтакте. А главное, нет мата, хамства и полный фидбэк. Ставим лайк за труды и подписываемся. Сегодняшний ролик мини-обзор на iPhone 11 Pro Max. И я стараюсь не обозревать яблочную технику не от того, что у меня ее нет, а от того, что она как идол. Неважно, какие в ней недостатки, лейбл стоит всех проблем, которые связаны с их девайсами. Если вчера хороший подарок был цепочка или колечко для любимой, сейчас это последний девайс яблочного гиганта. И те, для кого это не так, вам очень повезло. И, наверное, мы с вами из разных миров. Но это все лирика. А так, 3000 лайков и будет вам полный обзор на этот девайс. А пока кратко 10 причин недостатков, которые должны были бы вас отвергнуть от покупки этого телефона. И, конечно, черная упаковка и белые аксессуары к Pro-версии здесь ни при чем. Хотя это слегка попахивает недостилизацией. И даже быстрая зарядка 18-ваттная, которая не может не вызывать улыбку, не станет в ряд причин, от чего я считаю данный девайс недостойным поклонения. Хотя ведь все дело в надкушенном яблоке на панели. Причина первая. Вес 223 грамма. Для примера, OnePlus 7T Pro весит 207 грамм. И даже этот вес я считаю довольно критичным. 223 грамма. Эта увесистость не просто должна быть оправдана железом, 8 гигабайтами оперативы или камерой на салазках в корпусе, которая, к слову, тоже является довольно спорным решением. 223 грамма, еще и без чехла, бодрый метательный снаряд, без претензий на аристократическую легкость. Излишний вес для меня минус. Второе. Монобровь диких размеров. Привыкнуть можно, оправдать нет. Я не стилист, но чем больший процент площади аппарата занимает дисплей, тем лучше. А здесь это всего 84%. Позорных 84%. И даже в лоукостовых моделях до $200 этот показатель минимум равняется 91%. Например, в Redmi Note 8 Pro 91,4%. Но кто здесь считает? Это тоже минус. Третье. Убрали 3D Touch. Конечно, для автономности. Но теперь силу нажатия iPhone не определяет. А вот выпиливать то, что является очень крутой востребованной функцией, плохой способ стать лучше. Притом данная функция довольно круто помогала в играх. Интересно, они будут с каждой полезной функцией так поступать? Может быть, в следующий раз просто уберут фронталку, чтобы был больший процент площади экрана и все проблемы решены. А мы будем хлопать в сторонке. Четвертое. Беспроводная зарядка всего 7,5 Вт. Притом реверсивной зарядки нет. Хотели, но не смогли. И это нехорошо. А 7,5 Вт это просто слезы. Даже для 2019 года. В горизонтальном положении телефона их идеальный Face ID не работает. Да и держать телефон необходимо близко, притом в одном и том же положении под одним и тем же углом. И пусть даже в шапке и вечером он вас определит. Но не определять в горизонтальном положении, постеснялись бы, допилили бы прошивочку. Причина номер 6. Селфи в темных условиях вообще не отрабатывает. Фронталка хуже, чем у конкурентов, особенно в темноте. И этот факт будет для многих решающим. Ночную жизнь юных людей никто не отменял, а здесь все печально. Седьмое. Замедление в 240 кадров. И дело не в том, что это мало, а дело в том, что это в разы меньше, чем у конкурентов. Да, я привык, что у меня в телефоне есть 960 кадров в минуту. Это весело же снимать всякие взрывы. А еще при длительной съемке в 4К аппарат нехило греется. Но это уже другая история. Для более тщательного обзора. Восьмое. Черные рамки по бокам. Вот кому как, но с белой темой это выглядит сверхубого. Вроде купил белый телефон, а рамки черные. При том, что в iPhone 7 Plus все в этом смысле было отлично. Белое на белом. Здесь нет. Девятое. Камеры. И да, я про печальный ширик. Съемка интересует меня только в 4К 60 FPS. Примеры того, как он снимает, вы уже видели в ролике и еще увидите. И, конечно, я считаю полным идиотизмом сравнивать зеркалку, даже самую дешевую, с камерой телефона. Физику никто не отменял. Но ширик — это попса. Полезная
только для того, чтобы прикалываться. Никакая обработка результаты его съемки не вывезет. Да и ночного режима в ней нет. Вообще-то основная камера мне зашла, но напоминаю, ту рекламу, снятую на iPhone 11 Pro Max, которую вы видите в интернете, снимали при таком освещении, с такими стабилизаторами и такие профессионалы с нереально грамотной постобработкой, что они даже на Redmi Note 7 это сделали бы не хуже. Прямые руки нужны для всего. Хотя ладно, фото iPhone и правда сделает за вас. При том, что фотографы и будут плеваться, ведь вы отбираете их хлеб. Ведь по большому счету, кроме эффекта глубины, нам с вами ничего и не нужно. 10. Камеру утопили в корпус довольно неплохо. И пусть не полностью, но и так круто. Вроде и задняя панель матовая и должна меньше пыли собирать. Но это не так. Панель в отпечатках. Подложка для камер вся в пыли. Я не знаю, как они так сделали, вроде слайм там не приклеен. Но факт остается фактом. Море пыли. И кабель Lightning, их супер развод. И то, что у топового телефона поддержка USB 2.0, нереальная печаль. И аудиокодек здесь только AAC. Да и то, что они никогда не станут добавлять туда мини-джек или слот под карты, тоже печаль. А их аудиозум это вообще больше похоже на шутку. Не работает он. Как говорят, бабло победит зло. А у них в голове только то, как сделать больше денег. Если не на флешках, то на хранилище. И этот телефон все равно подлагивает, правда слегка, если его сильно перегружать, что я отлично умею. Да у меня даже OnePlus 7T Pro зависает через день. И это не брак. Промерзает iPhone на морозе просто моментально. В европейской версии есть еще значки сертификации на корпусе, что внешне сильно портит общую картину. Про шим у экрана я промолчу. Кто знает, тот поймет. Кто не хочет знать, начнет требовать пруфов. И вы вообще заметили, как много адекватной критики на айфоны в интернете? Хотя камера, мое мнение, для телефона просто огонь, как и ночная съемка. А знаете, почему критики мало? Ну, когда тратишь 100 тысяч рублей для обзора, желание самого себя называть недалеким слегка испаряется. Но я отвлекся. Телефон рекомендую как дорогой подарок для себя или любимых. Я считаю эту штуку аналогом ювелирки, да и в цене он теряет примерно так же, как бриллиант после того, как вы вынесли из магазина. Ровно 50%. Ну а честно, такую штуку нельзя покупать в кредит. Если после зарплаты под конец месяца у вас остается свободная сотка, конечно же, берите, не задумываясь. Если нет, как говорили в моей юности, хороший понт дороже денег. Только айфоны уже не понт. Это просто телефон, как и все другие. И удивить им вы можете только соседа по партии или свою кредитоспособность. Забыл добавить, вау-эффекта у девушек от телефона не наблюдается. Первые 3 фразы, которые я услышал от супруги после того, как я ей его подарил. А почему он такой большой? Отчего здесь черные рамки? Я же хотела белый телефон. А где кнопки? Я не хочу жестами управлять. И я ее понимаю. Когда вы пользуетесь какой-то вещью, ее обновления не вызывают у вас должного восторга. Ставьте лайк за труды, подписывайтесь с колокольчиком. Скоро расскажу про AirPods Pro, ну если вам интересно. И про фейки AirPods Pro тоже. Девайс сюда или нет, Пользанет даст ответ. Добра и удачи вам, дорогие друзья.